Встреча с легендарным Алжасом Сулейменовым состоялась благодаря слову и во имя слова. Мы побывали в Алмате, где были приглашены на презентацию большого толкового словаря якутского языка. В 70-х годах прошлого столетия выпускник Литинститута имени Горького не предполагал такой бурной и крайне жесткой реакции на лингвистический анализ памятника русской словесности «Слово о полку Игореве». Книга благонамеренного читателя Алжаса Сулейменова «Аз и я» стала громом среди ясного неба. В словарях история, говорящая история. Вот. И в словах отразилось все те картины, переживания человека и этноса. Вот сейчас я занимаюсь этимологическим словарем. Я там открываю для себя то, что никому не известно. Историки опираются только на фрагменты, доставшиеся от материальной истории, там, осколки. А слово, оно сохранило все это доподлинно. Алжас Амареч, судя по материалам, опубликованным в 70-х, 80-х годах прошлого столетия, вы были носителем огромного революционного запала, но в то же время вы были совсем молодым человеком. Именно молодой человек, он не может примириться с некоторыми обстоятельствами. Он определяет не только свою дорогу в будущее. Без прошлого непонятно настоящее, и, конечно, не видится дорога в будущее. Вот в этих трех измерениях и история каждого человека. Я здесь закончил геологический факультет. Мне этого было вполне достаточно, казалось бы. Но когда я приехал в Москву, в Литинститут, и в этот очень многонациональный коллектив из разных республик, у нас был очень хороший историк, профессор Водолагин, бывший сталинградский секретарь обкома. И такой человек по-своему резкий, прямолинейный. Во время лекции вот вызывал к доске и спрашивал какие-то об истории его народа. И меня однажды пригласил: рассказывай, когда вы первый раз пошли на Русь. Я говорю, вы имеете в виду Казахскую ССР, что ли? Вот. Но потом я понял, конечно, суть его вопроса и сам задумался, что это такое. Потому что геолог не разбирается в этих делах. Он бурит, проходит через какие-то пласты. И вот я применил вот этот свой геологический опыт уже для того, чтобы буриться в историю и поискать там следы своего народа. И в результате в 1975 году я как бы выпустил эту книгу «Аз и я», где первая часть, она посвящена слову о полку Игореве, а вторая часть уже общей истории, такой истории тюрков. Я узнал, что казахи – это тоже тюрки. Я понял, что действительно люди моего поколения, да и предыдущих поколений наших народов мало разбирались в истории. Когда я посмотрел слово о полку Игореве, вчитался в него, я понял, что разобраться в нем мог только человек по-настоящему двуязычный, билингвист. Как я понял, в Киевская Русь была вот такая двуязычная.
Потому что 12 век, время написания слова о полку Игореве, это век кипчаков. Кипчаки – это все тюрки, которые кочевали от Алтая до Черного моря и дальше. А объединенное их название было Кипчак. Почему? Я там в этом тоже разобрался. У казахов есть отдельное племя Кипчак. Но когда-то это слово, этот этноним был не этнический, а он как бы союзный этноним. Определял союз тюркских племен кочевничек. И у этих наших казахских кипчаков тамга, герб – это вот две черты. И вот эти две черты, они в разное время назывались по-разному, образно назывались. И вот однажды, вот в XII веке, так и назвались и кипчак. И ки – это два, пчак – это нож, притом острый нож, стилет как бы. И кипчак. А потом осталось просто кипчак, кипчак уже в языках соседних народов. Вот. И когда эра кипчаков закончилась, тогда отдельные племена, распавшиеся из этого союза, они оставили за собой это союзное имя. И это имя стало этнонимом, этническим именем. Вот кипчаки есть у казахов, есть у узбеков, кипчаки есть у туркмен. И они очень проявили себя в XII веке. Почему два ножа? Это знак союза. Вот этот знак однажды назывался и кипчак, потом во времена уже мусульманизации назвали кос алип. Алип – это арабская буква альфа. Алип одной чертой она обозначается. Кос – это пара. Пара алифов, как бы. Кос алип. Или кос ок. Это пара стрел. Косок. Вот косоги были вот в древнерусских летописях. Это выражение употреблялось, косоги. Я думаю, что каким-то образом и казах к этому относится, к косогам. Потому что, вот, допустим, окающие тюрки козок называют. Не казах, а козок. Вот узбеки, например, казахов называют так. И так далее. В общем, это очень тема такая глубокая, и этим долго разбираться. Но почему книга вызвала такой ажиотаж, особенно в России, особенно в академических кругах? Потому что впервые было сказано, что вот Киевская Русь, древнерусский язык, был он в союзе с кипчакским, было двуязычие как бы. И вот автор слова о полку Игореве был явный билингвист. Он употреблял, естественно, очень естественно употреблял и отдельные тюркские слова, и целые предложения. И я их привел, нашел в слове о полку Игореве. Поэтому читать слово тогда, в XII веке, и дальше, ну, в XIII, может быть, когда еще влияние тюрков ощущалось, XIII, XIV, до XVI века, читать можно было только понимая тюркский язык. Вот. А уже в XVI веке, когда слово о полку Игореве, оно, как все другие произведения древнерусской литературы, были написаны на пергаменте. А потом пергамент все-таки экономили, смывали вот это
произведения художественной литературы, потому что пергамент нужен был для священного писания, для распространения христианских вот этих ценностей. И какие-то произведения переносились на бумагу, более дешевый материал. И вот слово, видимо, было таким произведением, которое решили все-таки доверить бумаге. И при этом монах-переписчик, он понимал тюркский язык, слова, многие перевел на русский. А некоторые оставил, те, которые оставались еще в языке общерусском. Вот, например, «кура» – «стена». И когда Всеслав Всеволод или там кто-то доскакал до «курт мутаракани», то академики перевели «до кур» – это до птицы, вот это, до куриц. Мутаракани. Нет, до стен мутаракани. Кура – стена, до кур – до стен. И вот такие вещи он пропустил, и академики наши не поняли. И очень уважаемый мною Дмитрий Сергеевич Лихачев, вот, с которым мы потом много говорили на эту тему, и Борис Александрович Рыбаков, академик, который затеял как раз всю эту войну против Азии. Вот. Они, конечно, не могли прочесть так, как я прочел это слово. И это вызвало возмущение в академических кругах. И не только, но и вообще в интеллигенции, читающей, пишущей российской интеллигенции. Это было воспринято как оскорбление древнерусского языка. Как это? Двуязычие? Нет. Я говорю, они были, киевляне тогда, были так же двуязычны, как я сейчас двуязычен. Вот. Я знаю русский, я знаю и кипчакский, скажем так. Поэтому мне удобно было это прочесть. А почему выбрали именно этот источник? Там был профессор, который древнерусский язык и литературу преподавал нам. И он дал задание курсовую написать по слову о полку Игореве. Вот. Но так как уже тюркизмы в слове были раньше замечены, об этом писали ученые из ее императорской академии, Жига, Милеранский, другие, отдельные термины, например, Кощей. Это явно не русское слово, Кощей. Мне этот профессор дал тему для курсовой. Вот тюркизмы в слове о полку Игореве. Я мог переписать из учебника и сдал бы курсовую. Но я пошел в Ленинскую, посмотрел каталог. Оказалось, о слове о полку Игореве написаны сотни трудов. Я выбрал те, которые относились к тюркизмам более внимательно. Ржига и Милеранский, я перечитал их. Спор, они спорили о Кощее. Вот. И сошлись в том, что Кощей происходит от тюркского слова «кошша». «Кошша» – это напарник, слуга, который сопровождает всадника, ну, или витязя, или богатого человека, сопровождает по степи. Кошша. А слово «кос» – это пара, а так напарник. Кошша. А почему Кощей в русских сказках употребляется с отрицательной коннотацией?
имперские ученые ошибаются, потому что «хоше» не может быть. Здесь более подходящее «көще» – мягкое. «Көш» – это кочевье, «көще» – кочевник. Кощий. В былинах его назвали Кощий. Вот былины, записанные в Архангельской губернии, тоже имперскими учеными, они точно воспроизводили, поэтому это звучание «коще два ща», долгий ща, Кощий. А бессмертный почему? Потому что была война степи с Русью тогда, или Руси со степью, взаимоотношения были определенные, и от одной атаки отбились, и снова Кощей приходил, и так далее. Поэтому как бы бессмертное зло такое тогда было для Руси. Это Кощей заставило меня поискать и другие тюркизмы, я их нашел довольно много там, вот, которые не были замечены другими учеными, исследователями. Вот, поэтому курсовую я не сдал тогда, не успел, потому что слишком большой материал был. И вот Аз-и-Я как раз и стала моей курсовой. Название «аз» и «я» имеет какой-то дихотомический смысл или как? Это я разрушил как бы это слово, проанализировал. Ну, поэтически, там нет другого смысла. Аз-и-Я – это Асия, это греческое. Когда-то слово означало берег, побережье. Потому что с Грецией Малая Азия вот, граничила, и вот этот берег назывался Асия. И потом это слово распространилось и получило такое значение. Все, что восточнее Греции, это вот Асия. А я развалил, потому что увидел там слово «аз» – это «я» по-древнерусски, по-древнеславянски. А «я» – это новое местоимение, относительное новое местоимение первого лица единственного числа. И вот для меня это значило как бы «я древний» и «я современный». Не я, не себя имел в виду, а именно восточного славянина. Ваш этимологический словарь – это действительно 1001 слово или это образное название? И, пожалуйста, о концепции этого труда. В чем отличие от других этимологических словарей? 1001 означает множество, вот так. Когда-то счет шел до 1000. Это считалось много. А когда добавлялось одно, это становилось бесконечное множество. Трудно его выразить цифрами, числом и так далее. Но я имею в виду здесь не конкретное число слов рассмотренных, а много. А много это может быть 10, 20, 100, 50 настоящих этимологий. Этимология – это дисциплина языкознания, которая говорит о происхождении слова. Генезис его обнаруживает. Вот, я этим 50 лет занимаюсь, постоянно. И где-то, может быть, лет 20 или 30 назад я нашел тот способ этимологии, который объясняет происхождение слова. Этимологов в Советском Союзе было 2-3 всего, а сейчас нет практически, и в России нет, и в наших странах нет. Наука, история без этимологии, она еще не наука даже, ну так, подхода к науке, потому что мы не знаем,
происхождение слова, поэтому не знаем происхождение народа, языка, там, религии и прочее, прочее. Вот, допустим, о тюрках, если говорить, я нахожу тюркские слова в языках многих исторических народов. Памятники остались, и там я нахожу эти слова. Вот, допустим, мы говорили Бельгамеш. Вот. Имя мудрого Бельгамеша уже в древнесемитском стал Гильгамеш. И вот этимолог объясняет, почему «б» исчезло и заменилось гортанным протетическим Гильгамеш. Допустим, Древний Египет, имя главного бога Осириса, он одновременно бог растений. Допустим, в тюркском Осирис, в западно-тюркском, Осирис – взращивание. Ось – расти, Осир – взращивай, Осирис – взращивание. Если бы я обнаружил только одно это слово в египетском, но это совпадение, это понятно, случайное совпадение. Но я вокруг начинаю искать вокруг и нахожу другие слова. И в итоге складывается картина присутствия и тюркского начала в древнеегипетском государстве и культуре. То же самое в шумерском и в других, даже в китайском, древнекитайском. Вот что такое этимология. Мы вот не знаем происхождение названий рек, которые пришли к нам. Эти названия местностей, гор, там, стран, Италия, откуда происходит. Итальянцы не знают, а мы знаем уже, этимолог. Вот. В «1001 слове» мы об этом говорим. Откуда слово «латин», «латынь» и так далее. Это надо читать и показывать знаки. Вот так устно я не могу объяснить. Это будет неправильно понято. Этимологии у меня около 1000, а может и более того. Но я соберу самые такие показательные, избранные этимологии. До этого выходили книги на эту тему «Язык письма», например. Это в 1998 году вышло. «Тюрки в доистории» в 2001 вышло. «Код слова» и так далее. Это подходит, они только подступают к этой теме. Покажу на избранных этимологиях действие этого метода, который пригодится для всех языков, безусловно. И это будет наш прорыв в языкознании. По-настоящему, я надеюсь, так. Уверен даже. Если мне удастся изложить это достаточно точно, хорошие паблисити сделать, вот, собрать ученых. Но, к сожалению, этимологов нет, но лингвисты еще есть, слава богу. Ну, вот. И они разберутся в этом, поймут. Эпос «Гильгамеш» – это само по себе философское произведение. Гильгамеш – это шумерский. Шумерское, да. И Гильгамеш – это 4-е тысячелетие до нашей эры. Поэтому, но Гильгамеш, он как раз доказывает, что тюрки и в то время существовали. И не просто существовали, они были активной силой культурной, видимо, политической в то время в Древней Передней Азии. Это вот Шумер, это Ассирия, это потом Ассирия уже, Шумер, Вавилон и так далее появились. В моей работе «1001 слово» я пытаюсь объяснить происхождение Бельгамеш имени. Оно связано, безусловно,
с поздними тюркскими именами. Бельга, допустим, в древнетюркском 8 веке на каменных стелах написаны истории тюрков, угузов. Бельга Каган. Бельга – это мудрый по-древнетюркски. Бельга Бек и другие имена есть. Вот. И вот расстояние какое? 4-е тысячелетие до нашей эры и 1-е тысячелетие нашей эры. И далее. А Бельга сохраняется. Бельгамеш – это знающий муж. И вот когда даже мой прадед Олжабай-батыр, когда уходил, он оставил завет. Это мама мне передала этот завет, что человек из моего 7-го поколения будет бельген, знающий. Тогда, в то время, это 18 век, в то время, конечно же, слово «бельген» имело значение гораздо большее, чем сейчас. У нас просто знающий. Но тогда в племени самый высший титул был бельген, знающий. Это он выше хана, султана, там, бая и прочих беков. Вот. Бельген – это потому что, видимо, ценились знающие, чего не хватало степи. Более всего знающих не хватало. Оно и сейчас так, только мы это не осознаем. Вот. И поэтому, выполняя завет своего деда, я и стараюсь быть знающим. Он был таким батыром, богатырем, руководителем рода. Он руководил правым крылом войска хана Аблая, вот, и нанес там несколько поражений противникам, которые приходили в Казахстан. И это сохранилось в названии местности. А в названиях мест тех боев отложилась и биография моего предка Олжабай-батыра. В честь него и меня назвали Олжасом. Так что вот эту часть истории я знаю, более-менее знал, по крайней мере, раньше. А все остальное это я уже приобрел сам, копаясь в литературе, размышляя. Вот видимо, это предстоит делать всем. Я думаю, и в вашем народе, безусловно, есть люди, которые этим занимаются и должны заниматься. Вот должны быть бельга. Как по-вашему? Бельга. Бельгахит у нас это вот как бы предсказывающий судьбу. Вот так переводится. Вот так, да? Бельгахит. Ну вот. Но основа знающий. Да. Да. Сейчас у нас уже вместе с мусульманством пришли термины арабские. Галам, это значит такой знаток, ученый и так далее. Вот. Поэтому слово бельген, оно как бы осталось в языке, но уже не имеет такого значения специального. Но надо об этом напомнить, напомнить читателям. Вот сейчас мы спорим, что главное, политика или экономика. Я говорю, нет, культура главная. Надо обращать внимание на культуру, потому что литература у нас совсем упала. Кино упало и так далее, и так далее. Гуманитарные науки напрочь. Но кому нужно языкознание? Потому что экономика в первую очередь надо развивать. Накормить людей надо. Нет. А вот если не будет гуманитарного развития,
оказывается, очень трудно накормить людей. Это вот мне вспоминают сразу ученый Моисеев, физик, по-моему, или математик российский. Он на съезде учителей выступал, российских. И недавно, относительно недавно, и вопрос из зала был. Скажите, что надо сделать, чтобы ученики лучше усваивали физику, математику, вот технические науки? Он сказал, обязательно надо увеличить число уроков литературы. Во как. Очень тонко и точно. Поэтому мы сейчас здесь, в Казахстане, уделяем уже большое внимание. Президент у нас Токаев, человек очень интеллигентный, вот, придающий значение таким вещам, как книга, искусство, литература и так далее. Но, естественно, тогда более критично относящийся и проявлением вот такого антиэкономического плана или антиполитического. Некоторый спад интереса к литературе пройдет? Будут ли читать в будущем? Я думаю, что в этот период мы переживем. Сейчас молодежь вообще не читает. Ясно, уже 30 лет, по крайней мере, у нас дети не читают, выросло нечитающее поколение. А что такое книга? Книга – это не просто образное выражение, а фундамент культуры. Книга, она развивает человека, мускулирует мозги ему, мускулирует сердце, чувства, мировоззрение и все прочее возникает только тогда, когда мозги, как у спортсмена, мышцы накачанные. Вот. А накачивает книга. Вот мы в наше время читающее поколение. Я помню, в 4 классе уже мы читали Толстого. Было 12 томов у кого-то. Первое издание, послевоенное издание Толстого было. 12 томов, книжные обложки тонкой. Наш класс обчитал эти 12 томов, вот, передавая друг другу. В 4 классе это совсем юные же мозги. И вдруг такие там картины, размышления, чувства. Такая нагрузка шла, великолепная, замечательная нагрузка, которая позволила этим молодым мозгам набрать силу. Вот. А вот не читающие, там дальше уже ты увлекаешься всей классикой, перечитаешь до 10 класса всю классику мировую, которая выходила на русском языке. И вот это мощный заряд, который потом сопровождает тебя всю жизнь, помогает и в геологии, и там в химии, физике, чем только ты не занимался, это помогает и литературу писать, и размышлять о судьбе слова, о судьбе народов и так далее, и так далее. Вот что. А когда ты смотришь только свой гаджет, и там смс-ки, и там какую-то брань или игры, а мы слишком доверчивы, мы жалеем детей, нравится ему телефон, смотри. А он уже смотрит, когда его спрашивают, сколько будет 5 × 5? Он лезет, видали как? Даже таблицу умножения сейчас они не изучают.
Это плохо. В чем была причина распада мощного государства? СССР? Да. Это во многом беды всех государств зависят от неталантливости руководителей, недостатка. Вот, скажем, Горбачев, я его назвал, в чем-то он был местами великий политик, местами такой провинциал. Он проявлял себя как рядовой политик с опытом областного руководителя. Вот он был областным руководителем когда-то. Вот это основной его опыт. А все остальное уже сказалось. И как экономист он очень слабый оказался. Когда вот Хонекер, даже руководитель Германской Демократической Республики, призывал его на опыт Китая. Вот Дэн Сяопин очень продвинуто развивает Китай коммунистический. Давайте обратим внимание, может быть, что-то полезное и для нас будет. Уже еще не хватало, мы пример с Китая будем брать, что ли? Да, надо было. Вот Китай после этого стал первой экономикой мира, а Советский Союз развалился, и Россия тоже пытается выйти из того положения, куда загнал тогда страну неталантливый Горбачев, как экономист. И, конечно, очень неспособный в этом отношении Ельцин. И мы сами чувствуем последствия вот того, что случилось тогда. Оно сказывается и на осколках великой державы. Да, и потом они не отпустили бедного Брежнева. Брежнев, если бы ушел молодым относительно, он просился же: отпустите меня, ради Бога. Нет, окружение не отпускало, потому что они понимали, он уйдет, и им придется уйти. Начался тот самый застой, распад, который привел к Горбачевщине. Алжас Омарович, нам выпало жить в эпоху перемен. Как вы себя ощущаете? Вам комфортно в этом времени? Комфортно, да, мы находим возможность добавлять комфортности времени. Хотя это время перемен, изменений, нужных и полезных изменений, надеюсь. Вот. И время разочарования в тех методах, которые лишили нас возможности когда-то пойти правильным путем. Вот так. Чтобы избежать тех трудностей, которые, увы, мы испытываем до сих пор. Поэтому есть и радостные моменты, есть и разочарованные. Вот. И грустные. Но это нормально. Вот. Желаю Якутии процветания, алмазов побольше, но чтобы они побольше оставались и в Якутии, не только уходили в стороны. Вот. Ну, естественно, взаимозависимого развития с остальными тюрками и славянами. Спасибо.